Евангелие от Матфея, 11 глава, 6 стих. 11 глава Евангелия от Матфея, 6 стих. Евангелие от Матфея 11:6. Библия говорит нам. И блажен, Иисус сам говорит, и блажен, кто не соблазнится об ней. Очень просто. Я проповедую сегодня на теме соблазн об Иисусе. Соблазн об Иисусе. Иисус говорит, блажен, кто не соблазнится обо мне. Как будто он был послан именно для соблазна. Но позвольте мне сказать, что нет. Иисус не был послан, чтобы люди соблазнились от него. Наоборот, Иисус оставил небо, прекраснейшее место, чтобы пришел сюда на землю, чтобы люди, весь мир был спасен и Господом Иисусом. Но кто из вас знает, что не все еще спаслись? Не весь мир еще спаслись. Бог исцеляет еще пальцы руки сейчас, левой руки. Пальцы левой руки, если это у вас пальцы еще не исцелились, начните упражняться сейчас. Бог исцеляет вас. Бог пришел, Иисус пришел, чтобы весь мир был спасен. Но мы видим, что весь мир еще не спасен. Половина мира еще не спасена. Что это? Вы думаете, что они спасены только лишь потому, что они еще не слышали об Иисусе? А? Вы думаете, что люди не спасены потому, что не слышали об Иисусе? А? Вы думаете, что все, которые не спасены потому, что не слышали об Иисусе? Нет. Большинство людей, которые еще не спасены, они уже слышали об Иисусе. Много раз слышали об Иисусе. Ты знаешь человека, кто слышал об Иисусе, но еще не спасен. Аминь. И я хочу вам сказать, почему люди слышат об Иисусе, празднуют Иисуса, отмечают Рождество и Пасху, и Воскресенье, и всякие праздники, но все равно не спасены Иисусом. Что это за парадокс? Что это такое? Дорогие мои, поэтому Иисус сказал, что блажен тот человек, кто не соблазнится обо мне. Эти люди думают, что они знают что-то об Иисусе, но они не знают личность подлинного Иисуса. И они не спасены по одной причине, потому что они соблазнились об Иисусе. Библия говорит нам, что он пришел к своим, что свои не приняли его. Почему он пришел к своим? Свои не приняли его, потому что соблазнились об Иисусе. Библия говорит нам, что свет воссиял на земле, чтобы люди вышли из темноты во свет сияющий, к спасению. Но люди не видят этот свет. Почему? Потому что люди соблазнились об Иисусе. Библия говорит, есть некоторые, которые слышат, имеют уши, но не слышат. Имеют глаза, но не видят. Они не могут слышать смысл Евангелия. Даже если они слушают, они не могут разуметь, что это. Люди соблазнялись об Иисусе. И поэтому Иисус знал это всего. И говорит, блажен тот человек, кто не соблазнится обо мне. Ты сегодня уверен лишь, что ты не соблазнился об Иисусе. Давайте откроем Евангелие от Иоанна, 1 главу, 9 стиха. Евангелие от Иоанна, 1 глава, 9 стиха. Соблазн об Иисусе. Что такое соблазн? Соблазн – это то, когда человек думает, что он уже знает, или когда человек пренебрегает то, что сможет ему дать жизнь. Вы понимаете? Соблазн об Иисусе. Человек, который должен спасти нас, соблазняет нас. Почему? 9 стиха. Был свет истины. Был свет истины, который просвещает всякого человека, приходящего в мир. В мире был.
I mир через него начал быть. И мир его не познал. Пришел к своим, и свои его не приняли. О, но слава Богу за 12 стих. А тем, которые приняли его, верующие во имя его, аллилуйя, дал он власть быть чадами Божьими. Слава Иисусу, аллилуйя. Библия говорит нам, что искренний свет уже пришел. Дорогие мои, по всему миру, во всех народах, во всех странах люди ищут свет. Они говорят, где свет, где истина. Но Библия говорит нам, что истина уже пришла. Свет уже пришел. Библия говорит в 9 стихе, истина был свет истины. Его зовут Иисус, был свет истины, который просвещает всякого человека, приходящего в мир. Бог видел, что весь мир лежит в темноте. Аминь. Весь мир лежит во тьме. Весь мир лежит во тьме. И Бог послал свет. Вы знаете, вместо того, чтобы люди послушались и приняли свет, который есть Иисус Христос, и имели просвещение своей души, люди пренебрегают Иисуса. Люди думают, Иисус – это всего лишь историческая личность. Иисус – это еврей. Иисус – это европейский Бог. Иисус – это просто пророк. Иисус – это просто один из путей. Но Библия говорит, что Он есть истинный свет. Соблазн об Иисусе. Соблазн. Люди думают, я крещен с детства, но не знают Иисуса. Что это такое? Соблазн об Иисусе. Задавай себе вопрос сегодня. Потому что есть многие христиане, которые видели первоначальный свет Евангелия. Они видели Иисуса как Спасителя. Но они не видели другие света, которые Он дает. Это называется соблазн об Иисусе. Было время, когда я знал Иисуса, но я его не знал как Спасителя. Я слышал о Нем, я читал о Нем, я изучал о Нем в Библии, в школе изучал о Нем, но я не был просвещен Его светом. Было время, когда я получил спасение. Иисус избавил меня от моих грехов, но я не знал, что это еще не все свет, который Иисус дает. Я не был просвещен от Духа Святого. Я не получил Духа Святого. Было время, когда я получил Дух Святой, но я не ходил во свете, что Он может через меня делать чудеса и знамения. Что это такое? Я был в соблазне об Иисусе в этом направлении. Если Иисус говорит что-то, и это не применяется в вашей жизни, это не осуществляется в твоей жизни. Если Иисус говорит, что все верующие будут говорить иными языками, или все верующие сделают то же самое, что я сделал, и ты это не делаешь, что это соблазн об Иисусе. Библия говорит, пришел истинный свет. Истинный свет уже пришел. Соблазн об Иисусе. Соблазн об Иисусе. На каждом шагу люди соблазняются об Иисусе. Дорогой, если ты приходишь к одному человеку, и ты хочешь помолиться за него, и ты говоришь, исцелится ли он? Или нет, я не знаю, я помолиться или не помолиться. Что это? Ты соблазняешься. Потому что он уже сказал. Возложите руки на больных, и они будут исцелены, а ты еще сомневаешься. Это соблазн об Иисусе. А Иисус говорит, блажен тот, кто не соблазнится обо мне. Если Иисус говорит, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие Царства всякому человеку. А ты говоришь, я не знаю, я еще не все знаю, я еще стесняюсь, я не знаю, что обо мне подумают. Иисус сказал, иди проповедуй всякому человеку, а ты говоришь, я не знаю, а что обо мне подумают. Ты соблазняешься об Иисусе. Но блажен тот, кто не соблазнится обо мне. И многие соблазняются о том, что Иисус говорит, если кто-то даст тебе правую щеку, дай ему левую, пускай он ударит. И говорит, я не могу. Соблазняются об Иисусе. Поэтому они не могут прийти в церковь. Ты говоришь, приходи в церковь, и говоришь, что, у вас музыка, у вас шум. Что это? Соблазн об Иисусе. Я вам скажу, и всякий соблазн
udalai tebia oschivo, otisusa i otavoto sondayot. Vidite, eta Iana говорит нам, истинный свет пришел в мир, чтобы просвещать, чтобы меня оставались во тьме. Библия говорит, он был в мире, и мир через него начал быть, и мир его не познал. Соблазн. Почему мир его не познал? Мир соблазнился об Иисусе. Мир подумал, что Иисус это то же самое, как Будда. Мир подумал, что Иисус это религия. О, дорогие мои, позвольте мне вам сказать, что Иисус это не религия, Иисус это путь к Богу Отца. Иисус это путь к Богу. Иисус это спасение, это не религия. Христианство это не религия, это путь к Богу. Поэтому мир не познал Иисуса, соблазнился об Иисусе. Блажен тот, не соблазнится обо мне. Согласен ли ты со всеми, что Иисус говорит о себе в Библии? Или ты еще соблазняешься о нем? Библия говорит, что не делайте себе изображение, не делайте себе кумира. И ты ходишь ставить свечки. Соблазн об Иисусе. Люди говорят, что Мария, надо поклоняться Марии и так далее. Почему люди такие вещи говорят? Соблазн об Иисусе. Есть много разных вещей, которые соблазняют люди об Иисусе. Но вы поймите, мир не принял его, не познал его. Он пришел к своим, даже его не познали его, не приняли его. Он пришел, он был иудеем, евреем. Его мама была еврейка. Он был сын Божий, но он родился в еврейской плоти. И когда он пришел к евреям, евреи сказали, он слишком простой. Мы его знаем. Мы знаем его маму, мы знаем его сестры, мы знаем его братьев. Он не может быть Мессия. Что это? Соблазн об Иисусе. Они говорят, он не строит царство. Мы были под Римской империей, мы еще находимся под Римской империей. Он не Иисус. Что это? Соблазн об Иисусе. Иисус сказал, блажен тот, кто не соблазнится обо мне. Многие из нас мы думаем, слава Богу, я уже спасен, я не соблазнился об Иисусе. Мы дойдем до верующих, мы дойдем до вас. Многие из нас соблазняемся об Иисусе каждый день. Аллилуйя. Но Библия говорит о тем, пока кто-то соблазняется, мир соблазняется и не познал его. Его свои соблазняются и не приняли его. Но пока кто-то соблазняется об Иисусе, он дает власть другим, то веруют его и приняли его. Быть чадами Божьими, как он. Вера в Иисуса, принятие Иисуса, того, как он есть, и полное согласие с тем, что Иисус говорит, дает нам право иметь все то, что он имел. Делать все то, что он делал. Это дает нам право выявить Иисуса через нас. Согласуюсь с Иисусом. Согласуюсь с тем, о чем он говорит о себе. И о тебе тоже. Если Иисус говорит, я даю вам силу изгонять бесов, знай, что это так. Если он говорит, иди проповедуй, иди это сделай. Не соблазнись об Иисусе. Евангелие от Матфея, 21 главу, 21 глава, 42-44 стихи. 42-44 стихи, 21 главу от Матфея. Читаю 42. Иисус говорит им, неужели вы никогда читали в Писании? Камень, алло, скажите камень, которые отвергли строители. Тот самый сделался главой угла. Спасибо, уже не надо повторять. Это от Господа. Нет, уже не надо повторять как раз. Это от Господа.
И есть дивно в глазах наших. 43 стих. Потому сказываю вам, что отнимется от вас Царство Божие, и дано будет народу, приносящему плоды его. И тот, кто упадет на этот камень, разобьется, а на кого он упадет, тот раздавит. Того раздавит. Вы знаете, Иисус есть тот камень, правда? Камень угольный. Бог поставил этот камень. Как вы думаете, для того, чтобы люди на него, чтобы он раздавили людей? А? Чтобы люди падали на него и разбились? А? Почему люди разбиваются? Почему это камень подавляет людей? Вместо чтобы спасать их. Потому что камень, который отверг строителей. Люди отвергают Иисуса. Мы строим свою жизнь, как мы хотим. Аминь. Забивая о краеугодном камне. Всякий человек, который уже строит свою жизнь сам, как он может. Своими умом, своими силами, своей крепостью, свои усилия. Как я буду сам. Отвергая краеугодного камня. Именно тех людей, которые отвергают камень, именно тех он подавляет. Именно тех людей падают и разбиваются на этом камне. Однако, этот камень был поставлен Богом для чего? Для спасения всякого приходящего к Нему. Вы знаете, что камень Иисус Христос был поставлен не для осуждения, но для спасения. То есть вы знаете об этом? Но тот строитель, кто строит свою жизнь и отвергает этот камень краеугодный, тот разбивается на пути. Вы понимаете? И Иудея, Библия говорит, мы читали только что от Иоанна, 1 главе, что он пришел к своим, 11 стих, и свои не приняли его. Они отвергли его. Они есть те строители, которые отвергли его. Так? Краеугодный камень. И вы знаете, что Библия говорит? В 13 стихе. Посмотрите, который мы читали от Матфея. 21 глава, 43 стих. Извините, не 13, 43 стих. От Матфея, 21 главу. 43 стих. Потому сказываю вам, что отнимется от вас Царство Божие, и дано будет народу, приносящему плоды его. Алло, слушайте. До нас с вами Евангелие было проповедано другим народам. До нас с вами это камень краеугодный было приложено другим народам. И первому народу, кому оно было приложено, это какому? Еврейскому народу. Вы помните, когда Иисус послал первых 12 учеников, он сказал, не идите язычникам. Идите только к овцам, потерянным овцам дома Израилевым. Потому что это первый народ, кому было приложено это краеугодный камень прежний. Аминь. Но всякий раз, слушайте меня, пожалуйста, когда кто-то отвергает этот камень, Бог находит другому, кому дать этот камень. Есть призвание, к которому Иисус призывает каждого из нас. Каждый раз, когда ты отворачиваешься от того, что Иисус предлагает тебе, каждый раз, когда ты играешь тем, что Иисус тебе дает, каждый раз, когда ты соблазнаешься от того, что Иисус тебе дает, Бог тут же находит другого человека и дает. Вы помните, когда Иисус вошел в Иерусалим, он сказал, если эти замолчат, то камни поднимутся и прославят меня.
Поэтому Бог действия по этому принципу 43 стихе говорит, потому сказываю вам, что отнимется от вас, если кто-то не принимает камень краеугольный, если кто-то есть строитель, который очень пренебрегает камень. Библия говорит, Царство Божие отнимется от него, и дано будет народу, приносящему плоды его. Была приложена Царство Божие. Что нам дано право служить и строить Царство Божие здесь на земле. Аминь. Сейчас мы строим свою жизнь на Иисусе, на камень краеугольном. Так? У нас уже есть Иисус. Мы думаем, что мы уже приняли Иисуса. Мы думаем, что мы уже не соблазнялись об Иисусе. Он сказал, блажен, кто не соблазнился обо мне. Мы думаем, я уже спасен, я не соблазнился об Иисусе. Так? Но поймите, кому Бог дает царство, которое Он отнимает от одного. Он дает тому народу, который способен принести плоды этого царства. Если ты думаешь, что ты не соблазнился от Иисуса, об Иисусе, ты думаешь, что ты уже строишь свой дом, свою жизнь на краеугольном камне, то где плоды царства в твоей жизни? Где плоды царства? Библия говорит, что Он даст это царство именно тому народу, который принесет плоды его, плоды этого царства. Каждый раз, когда Иисус, когда Бог спасает человека и прилагает тебя Иисуса, прилагает тебя к камень краеугольный, Он ожидает, что ты построишь крепкий дом на этом камне. Он ожидает, что в твою жизнь ты станешь крепкий орех, крепкий верующим, и что через тебя начнутся проявляться всякие дары, всякие плоды Царства Божьего. Прошлое воскресенье мы вместе с вами рассмотрели, как Иисус проявлял Царство Божие здесь на земле. Библия говорит нам, что Иисус Христос ходил по всем городам и селенам их, проповедуя Евангелие Царства и уча в синагогах их. Это первый путь, как Иисус проявлял Царство. Это первый плод Царства. Если ты строишь на камне Иисуса, если ты не соблазнился об Иисусе, вы знаете, почему люди ходят в церковь, приняли Иисуса своим Господом и Спасителем, и не проповедуют, как Иисус проповедовал, не учат, как Иисус учил, потому что они соблазнились об Иисусе. Соблазн в чем выражается? В этом случае, для верующих, соблазн заключается в том, что они думают, я уже спасен. Я уже спасен, слава Богу. О, дорогой мой, это есть соблазн об Иисусе. Потому что Иисус говорит, идите, проповедуйте всем народам, крестя их во имя Отца, Сына и Духа Святого, и уча их все то, что я повелевал вам. Аллилуйя! И если ты это не делаешь, ты соблазнился об Иисусе. Потому что Иисус говорит, дастся народу, который принесет плоды его. Первый плод Иисус ходил, проповедуя и уча в синагоге. Второе плоды мы читали вместе с вами в воскресенье, что Иисус не только проповедовал, но Библия говорит нам, и принесли к нему хромые, немощи, глухие, и больные всякого рода болезни. И Библия говорит, что Он исцелял их. Аллилуйя. Почему Иисус исцелял больных? Потому что исцеление есть плод Царства Божьего. Почему? Потому что нет болезни в Царстве Божьем. Там, куда Царство Божье приходит, оттуда должно уйти. Оттуда должны выбраться всякие болезни. Аллилуйя. И поэтому, если Царство Божье в тебе, если Иисус в тебе, ты должен проявлять Царство. Ты должен принести плод Царства, плоды Царства в исцеление больных. В исцеление больных, как Иисус
Jest один из плодов Царства Божия. Вы посмотрите еще на 43 стихе. Посмотрите еще раз 43 стих. Библия говорит нам здесь. Потому сказываю вам, что отнимется от вас. Не удивляйтесь. Почему очень часто люди приходят в церковь. Вроде бы все хорошо. Но как только что они прекращают принести плоды, они отпадают от церкви. Вы думаете, почему этот человек не ходит в церковь больше? Он же покаялся. Почему его нету? Человек не приносит плоды духа. Он не приносит плоды царства. И Библия говорит, что те, которые не приносят плоды царства, отнимается от них. Что еще есть плоды царства? Библия говорит нам, что куда бы Иисус не ходил, что Он изгонял бесов. Вот, верующий, один из плодов духа, один из плодов царства, это когда мы изгоняем бесов и разрушаем всякое дело дьявола, освобождаем измученных на свободу. Если ты это не делаешь, ты соблазнился об Иисусе. Библия говорит нам, что четвертый путь, как Иисус проявлял и приносил плоды духа, это то, что Он упражнял силу над обстоятельствами. Он говорит ветру, Он говорит бурям, утих, умолкни. И Библия говорит, что мир и покой приходило. Библия говорит нам, что когда Он приходит и видит смоковницы, которые не приносят плоды, Он говорит, ты больше не принесешь плоды, и засохла. И Библия говорит нам, что когда Иисус ходил, что Он шел на воде. Что это значит? Он управлял силу над естественными обстоятельствами. Почему Он мог это делать? Потому что Он нес царство с тобой. И, дорогие мои, я тебе скажу, ты тоже несешь царство Божье в себе. Иисус Христос в тебе живет. И Он делает все то, что Он делал здесь на земле, через тебя сейчас. Это не ты будешь это делать, это Иисус это будет делать, но Он живет в твоем теле. И поэтому через твое тело, через твою коробку, Он это сделает. Аллилуйя. Поэтому перестань видеть себя. Не соблазняйся об Иисусе. Скажи Ему, о мой Бог, Иисус, я осознаю, что ты живешь во мне. Иисус, я знаю, что ты все еще силен сегодня, чтобы исцелять больных, чтобы проповедовать в огне Духа Святого, чтобы исцелять, чтобы изгонять бесов, чтобы менять обстоятельства. Поэтому, Иисус, я даю тебе шанс, я даю тебе возможность, я даю тебе время, прояви через меня, прояви свою мощь через меня, прояви свою жизнь через меня, прояви свое исцеление через меня, изгони бесов через меня. Аллилуйя. Да, пойми, что это не ты будешь это делать. Но Он же в тебе живет. Крой угомный камень. Крой угомный камень. На нем твоя жизнь должна быть построена. Ты должен видеть, что есть фундамент. Он есть все и всего в тебе. Ты говоришь, Господь, я не живу. Ты живешь во мне. Ты живешь через меня. Поэтому все то, что ты делал здесь на земле, ты будешь делать. Потому что ты все еще жив. Ты не умер. Ты здесь со мной. Он возле тебя, дорогие мои. Вид Иисуса рядом с собой всякое время. Ходи с Иисусом. Отдайся Иисусу. Пускай Он проявляется полностью. И пятый способ, как Иисус проявлял себя, когда Он ходил здесь на земле, это то, что Он воскрешал мертвых. Ты скажи, нет, Господи, я не могу это, нет, только это, нет, только это. Пойми, что ты не можешь даже муху исцелять, ты не можешь даже муху воскреснуть из мертвых, ты ничего не можешь делать, но пойми, дорогой, что не ты это сделаешь, не ты будешь это делать, но Иисус все еще там, который не слабый, аллилуйя, Не ты будешь делать это, ты ничего не должен делать, но есть край угодный камень, а я край угодный камень, который это все готов делать через свою жизнь. И отнимется у них, и даться народу, который принесут плоды царства. Плоды царства.
Plade sarstva. Yes, Leonid for yes, man. Biblia говорит нам, Кремле нам 14 глава 17 стих, что Царство Божье это не пища и питье, что Царство Божье это праведность, мир и радость в этом духе. Носишь ли ты праведность? Носишь ли ты мир? Носишь ли ты радость? Если не войди в свою комнату, закрой комнату, заплачь Иисусу на плечу и скажи ему: Иисус, начни проявлять царство через меня. Ты должен проявлять свое царство через меня. Если ты не начнешь проявлять, я тебя не отпущу. Начни проявлять свое царство через меня. Библия говорит нам, что блажен, который соблазнился. Я верю в тебя, я не хочу соблазняться. Ты прояви себя полностью. Аллилуйя. Библия говорит нам, Евангелие от Иоанна, 15 глава, 1-2 стихи. Откройте, пожалуйста. Евангелие от Иоанна, 15 глава, 1-2 стихи. Шалама баба хусокотоло бохосонтоя. И баба лохосукотоло баба хиекесенте. Уболомо си каталabo kutukutонто. Ile monto malama kite katalanta. Oh, babosi kato bahatonto. Plade sarstva. Bog kamu bog dayot. Это камень. Я, Иисус, истинно я виноградная лоза. Отец мой виноградар. И второй стих. Всякую моя ветвь. А ветвь есть я. Разные ветви, но ветви. Всякую моя ветвь, не приносящую плода, он отсекает. И всякую приносящую плод очищает боли, чтобы боли принесла плода. Видите, я вам сказал только что, почему некоторые люди приходят в церковь, покаялись, но потом пропадают. Потому что они приходят только для себя. Плоды они приносят. А что происходит с теми, которые не приносят плоды? Посмотрите второй стих. Не понял? Видите как? Иисус отсекает таких людей. Так что, дорогие, посмотрите на меня. Если ты ходишь в церковь, реши проблему с Богом о том, чтобы принести плоды. Люди должны получить праведность через тебя. Люди должны получить мир через твои слова. Люди должны слышать Евангелие Слова Божье через проповедь и учение Слова. Люди должны исцеляться через тебя. Люди должны быть освобождены от бесов через тебя. Обстоятельства должны меняться через тебя. И даже мертвые должны воскреснуть через твою жизнь. Не потому что ты силен, но потому что сильный живет в тебе. Кто в нас больше того, кто в мире живет. Но если кто не приносит, Библия говорит нам, плоды, что случится с таким человеком? Отсекается. Там, где ты работаешь, на работе, ты можешь принести плоды. Ты можешь подарить людям мир, радость подарить людям, праведность подарить людям, составлять кайф о своих грехах. Там, где ты работаешь, даже на транспорте ты можешь это делать. Тысячи путями и способами можно это делать каждый день. Ты говоришь, я работаю 12 часов. Хоть 18 часов работай. Но все равно ты сталкиваешься с людьми. Ты можешь принести плоды. Аллилуйя, аллилуйя. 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 Давайте откроем, пожалуйста, Евангелие от Матфея, 13 главу, я закончил, время мне не хватает. 57-58. 57-58. И соблазнялись о нем. Иисус сказал им: не бывает пророк без чести, разве только в отечестве своем и в доме своем. 58 стих. И не совершил там многих чудес по неверию их. Вы слышали меня? Иисус пришел со всей его силой, со всем его помазанием, со всей благодатью, которую он получил от Бога Отца,
Shall be asabash dat today. Iseliat bane. Shall be praia vlat tua de sasba. Vetom gorode. No потому что он оттуда родом. Знаете, люди соблазнялись об Иисусе. Они начали говорить, мы его знаем. А он такой же, как мы. Дорогие, не соблазняйтесь об Иисусе. Не привыкайте к Иисусу. Вы знаете, что эти люди делали? Привыкли. Это же он простой же. Он плотником работал вместе с нами, когда мы были в детстве. Как плотник стал это Мессия. Никогда это не бывает. Пренебрежение. Или как? Пренебрежение. Это не пренебрегайте Иисуса. Видите, вы не можете его пренебрегать, но вы можете привыкать к нему, к его действию. Не привыкайте к его чудесам. Не привыкайтесь к его слову. Не привыкайте, не относитесь легкомысленно к Иисусу. Цените каждую вещь, что он делает. Потому что это называется соблазн. Соблазн об Иисусе. Эти люди сказали, мы же его знаем. А, вот это есть соблазн. Мы же его знаем. Соблазн об Иисусе. И в результате соблазна, вы знаете, что произошло? Он там не смог делать великие чудеса и знамения. Вы слушаете меня? Потому что люди соблазнялись о нем. Пренебрегали Иисуса. Сказали, я уже молюсь, ничего не делается. Я уже не могу это делать. Я уже устал. Ну, это же нормально. Бог всегда это делает. Ну, что зачем он свидетельствует? $10 получить. $5 получить. $1,500. Что такое? Зубы селился. Зачем? Не привыкайтесь к действиям Бога. Всегда цените его. Всегда цените его. Не соблазнайтесь об Иисусе. Ты говоришь, я уже возлагал руки. Сколько раз я уже возлагал руки? Никто никогда не залился. Зачем? Соблазн об Иисусе. Он уже сказал, ты не принимаешь его всерьез. Соблазн. Соблазн об Иисусе. Вы знаете, что оно делает? Она связает руки Иисуса. Всякий раз, когда ты соблазняешься об Иисусе, ты связаешь его руку. И он становится бездейственным тоящийся. Я за мои финансы все уже помолились, я не знал, уже ничего не получается, я не знал. Бог не благословит финансово. Это я не знал, что все, я уже... Ты связаешь его руки, чтобы он ничего не делал. Соблазн об Иисусе. Библия говорит, блажен тот, кто не соблазнится. Верь ему всякой мелочи, которую он скажет. Верь каждую точку слова, которое он ставит его слова. Верь каждый воскресительный знак. Каждый вдохновляйся об Иисусе. Торжествуйся об Иисусе. Возбуждайся об Иисусе. Не привыкай к Иисусу. Не стань равнодушен к Иисусу. Не соблазняйся об Иисусе. Раньше ты молился, прежде чем приходить на служение. Ты молился, прежде чем выходить на прославление, чтобы петь. Ты постился, чтобы Бог мог через себя работать. Сейчас ты говоришь, я уже привыкаю. Бог всегда приходит, он всегда это делает. Не соблазняйся об Иисусе. Цени то, что у тебя есть. Цени Иисуса. Захватывай его. Верь ему все то, что он говорит. Если Иисус говорит, что все дела, которые он делает, ты тоже сделаешь. Ты говоришь, я притом, я простой украинец, у Татьяна простая, у меня никогда ничего не получилось. Это соблазн об Иисусе. Не соблазняйся об Иисусе. Не соблазняйся, верь ему. Я Господь, я тебе сказал, я буду это делать, я буду двигаться, ты будешь действовать через меня. Ты будешь делать все то, что ты делаешь через учеников, через апостолов, через меня. Я верю в тебя. Я буду говорить твое слово, а ты будешь действовать. Я лучше не буду соблазняться об Иисусе. И соблазнились об Иисусе.
Иисус не мог делать там великие чудеса и знамения, ибо люди соблазнялись о нем. Может быть, Иисус тебе говорит что-то делать, ты бойся. Соблазн. Блажен тот, кто не соблазнится обо мне. Он будет блаженный во все его пути. Блажен – это благословение. Почему те, которые соблазняются? Алло? Что такое блажен? Посмотрите, с самого начала, откуда мы начали, от Иоанна. Мир соблазнился в Иисусе. Они не увидели его свет. Мир еще во тьме. Но те, которые видели свет, он дал власть, они блаженны детьми Божьими. Он пришел к своим. Свои его не приняли. Соблазнились об Иисусе. Но те, которые приняли его, он дал власть называться чадами Божьими. Это в начале. Библия говорит, те, которые соблазнились об Иисусе, они не принесли плоды царства. Но те, которые верили его, они начали проповедовать и видеть чудеса и знамения от царства, которые есть плоды этого царства. Это есть блаженство, это есть благословение. Блажен, кто не соблазнится. Если ты не соблазнится, если ты веришь ему, ты блажен, потому что ты получишь то, что он дает. Ты начинаешь благословиться, наслаждаться тем, что он дает. И через тебя ты начинаешь выдавать, он начнет выдавать то, что у него есть через тебя. Видите, он пришел в этот город, его люди соблазнялись, и он не мог делать там чудеса. Люди, которые не приняли его, соблазнялись о нем, они не видели его чудеса и знамения, которые он мог делать. Но те, которые не соблазнялись о нем, которые верили и приняли его, как он есть, они видели чудеса и знамения, видели воскресение мертвых. Почему? Потому что не соблазнены об Иисусе. Если Иисус говорит, все дела, которые я делал, вы тоже сделаете. Ты можешь соблазниться об Иисусе, говоришь, я такой немощный, я такой слабый, и так далее. Начни говорить так, и ты станешь таким. Ты станешь слабоватым, ты станешь больным, ты станешь неудачником, и у тебя ничего никогда не видишь. Но если ты скажешь, я буду делать это, я верю в тебя, я буду делать то, что ты делал, я буду делать. Ты начнешь делать. Люди начнут ходить за тобой, чтобы слышать слово жизни, слово истины. Люди начнут получить спасение. Люди начнут получить исцеление. Ты начнешь выгонять бесов. Ты начнешь распространять царство Божье и плоды царства. Почему? Потому что ты не соблазнился об Иисусе. Вот блаженство. Блажен! Кто не соблазнился обо мне. Вот, кто соблазняется, разбивается на это камень. Камень падает на него и разбиваешь его, раздавляешь его. Это тот, кто соблазняется. Но кто не соблазняется, тот проявляет Царство Божие. Тот проявляет Царство Божие и видя все действия Божьи. Что ты принимаешь сегодня решение? Какое решение ты сегодня принимаешь? Что ты решаешь делать? Соблазниться об Иисусе или верь Иисусу и дать ему место проявляться и быть всем, который он хочет быть через тебя. Какой ты выбираешь? Какой твой выбор? Иисус вошел в твою жизнь. Он там. Он есть кругом камень. Он возле тебя, чтобы сотворить все то, что он делает здесь на земле, через человека, через всякого верующего. Он возле тебя. Ты не можешь избавиться от него. Он здесь. Он говорит, я не покину вас. И я не оставлю вас. Ты не можешь избавиться от Иисуса. Он рядом с тобой стоит. Ты его не видишь, потому что он есть дух, но он там. Поэтому поговори с ним сейчас. Смотри, закрой свои глаза и види Иисуса. И скажи ему, Господь Иисус, я не хочу соблазняться о тебе. Закройте ваши глаза, поговорите с Иисусом. Скажите, Иисус, я не хочу соблазняться о тебе. Я хочу верить в тебя. Я отдаю себя полностью тебе, Господь Иисус. Полностью. Иисус. Чтобы проявить тебя. Чтобы принести плоды царства. Види его.